В работу пришла промышленная мясорубка со срезанной шпонкой под нож. Элементарщина. Но проблема в том, что она пришла ко мне второй раз. Первый раз была такая же проблема, срезанная шпонкой. Я вообще не думая просто наплавил ее, взял копеечку и отдал клиенту деталь. Нож, будучи гораздо тверже на плавке, конечно же, в процессе эксплуатации ее прекрасно срезал. А что делать? И тут я вспомнил, что у меня здесь очень интересная присадка. Карбид вольфрама. Из этого же материала делают бронебойные снаряды для танковых пушек. Материал очень твердый, его и будем наплавлять. Зачищаем. Наплавляем центральную часть нержей. Далее заливаем все карбидом вольфрама, проверяем твердость, тестером не царапается и отдаем клиенту с гарантией, что если сломается, в следующий раз восстанавливаем бесплатно.